Поехал вот я впервые по гарантии обратиться за 3000 километров в дилерский центр «Автовек». Ну, раньше «Автовек», сейчас «Сатурн-2 Север», город Челябинск. Значит, у меня 4 претензии. Это необходимо подключить провод к подсветке ног. Вот, как вы знаете, он мне отлетел. Не отлетел, вернее, его не подключили, видимо, когда сигналку ставили, и он брякал. Второе, это громкая работа подвески. Посмотрим, что они скажут, исправят ли, или скажут, что просто подвеска громкая, и отправят. Собственно, вот подвеска как брякает, едем. Потом, значит, появился еще непонятный косяк, когда сдаешь назад на машине, и при этом руль выворачиваешь в правую сторону, какой-то идет звук. Пока мы не знаем, с чем он связан, может там что-то налипло, либо еще, может, возможно, какой-то дефект. Так, запустил машину. Вот, теперь буду сдавать назад, непонятный звук. Сейчас телефон назад. Вот, ну и, собственно, еще по маслу. То есть попрошу, чтобы там проверили уровень масла и долили до необходимого. Ну, собственно, поехали. Так, сейчас на улице минус 14 градусов. Так, пробег 2,920. Расход бензина 10,1 литров на 100 километров. До Челябинска примерно 110 километров. В общем, съездили мы в ДЦ, дилеру, обратились по гарантии, дилер «Сатурн», Север, Челябинск, Свердловский тракт 7/2. Значит, обратились по вот этим всем трем моментам, да, четырем, да, еще уровень масла, и в случае долить просили. Значит, провод нам вставили. Вроде как лампа горит, но пока не видно, светло. Проверим вечером. По маслу, значит, уровень ровно наполовине. Под роликом у меня про масло некоторые люди писали, что якобы машина продается с количеством масла. Это полная риска. По объему полная риска. Нет. Инженер по сервису сказал, что машины продаются с уровнем масла ровно посередине риски. Это уже когда машина проходит ТО, там они заливают полную риску, получается, объем. То есть масло, вот у меня 3080 километров, так, 3080, да, километров я проехал, масло пока, она не съела нисколько. То есть двигатель пока не масложор, как его называют. Значит, что касается подвески, мне пришлось, не мне пришлось, мы прокатились с инженером. То, что у меня стук идет, по передней подвеске, он не увидел ничего в нем критичного. Собственно, сказал, что это такая работа шумной подвески. По гулу в салоне, собственно, тоже, просто гула не было, не повезло. Мы проехали там несколько кругов с ним, к сожалению, гула не было. Я ему показал видео, где гул был, но видео для них мало. Вот.
Пришлось мне оплатить проверку подвески и попросил его проверить еще, ну, тормоза внешние. Получается справа, ну, с левой стороны. Все это они сделали. Мы за этим процессом наблюдали. То есть они потрясли всю подвеску, они покрутили колеса, посмотрели тормоза. А в итоге ничего неисправного они не нашли. Собственно, получается, что, к сожалению, или к счастью, но больше к сожалению, что такая громкая работа подвески — это именно нормальная получается работа у Vestas Cross. Если сравнивать с предыдущей моей машиной, Vestas Sedan 2015 года, декабрь, то там подвеска была намного тише. Вернее, ее вообще практически не слышно было. Особенно когда поставили проставки на задние колеса, ну, на заднюю подвеску, то в машине стала полная тишина. Вот, на кроссе же подвеску слышно. Сейчас мы едем по ровной дороге, здесь все идеально. То есть в машине подвеску никак не слышно, никаких гулов, никаких стуков, то есть все нормально. В принципе, можно спокойно там разговаривать. Но как только мы съезжаем на какую-то дорогу, уже получается не асфальтированную, грунтовую, либо асфальтированную, но плохо прочищенную, где необходима работа подвески, там уже начинается стук. Также разморозили машину, полностью ее помыли от всякой грязи снизу. Посмотрим, возможно, гул, который был, являлся следствием этой грязи. Но возможно нет. Ну, это покажет время. Вот, будем ездить, я вам потом сообщу, появляется он или нет. На данный момент как бы ничего нет. Ну, тут, как видите, дорога ровная, поэтому покажи дорогу. Дорога ровная, тут никаких особой работы для подвески как бы нету, и поэтому все тихо. Собственно, меня этот момент чуть-чуть разочаровал в машине. Ведь это получается машина кросс с приставкой кросс, и в принципе, значит, она более выше, она должна там позволять нам ездить где-то помимо вот асфальтированных дорог. Но получается сейчас, что выезжая туда, вы будете слышать свою подвеску, и комфорт от этой езды теряется. То есть сделали приставку кросс, но сделали некомфортную езду вне асфальтированных дорог. Ну, со своей стороны я могу сказать, что машина в плане шумности подвески вне асфальтированных дорог ухудшилась в качестве. Вот. Собственно, будем ездить, наблюдать. И дальше я вам расскажу, пропал ли этот гул. Я думаю, ну, гул как бы такой довольно-таки сильный был, с небольшой вибрацией по машине. Поэтому, если что-то серьезное, то это будет в любом случае усиливаться и когда-то себя проявит в полной мере. С одной стороны, я понимаю дилера, который говорит, что ну, я не могу просто так вот взять машину, пока это не проявляется. Да. Будем ждать, проявится это или это. Может, это вообще исчезло после мойки. Собственно, время покажет. Да, кстати, ребят, у кого есть Lada Vestas Cross, Lada SV Vestas Cross, пожалуйста, напишите в комментариях, стучит ли у вас, бухает ли у вас подвеска передняя, вот, и был ли когда-нибудь сзади непонятный гул, который я в начале на видео вам продемонстрировал. Заранее спасибо. Просто интересно, как на других машинах. Может, это мне не повезло, может, это единичные случаи, либо это серийный косяк. Вот надо как-то это дело выяснить. Так, ну, вопрос задавали, как машина себя ведет при скорости 120-130. Вот, и как там переключается робот в разгоне. Ну, вот сейчас поедем 130, дорога позволяет, в принципе, сухая, и посмотрим, как она себя ведет. Но для начала мы сейчас разгонимся. Ну, примерно, не знаю, давайте. Сейчас пока там автобус сзади. Ну, давайте с 80, я сейчас газ пол нажму, посмотрим, как она поедет. Мы едем на 5-й передаче сейчас. Все, нажимаем газ пол. Поехали. Она на 2-ю переключилась. 3-я. Кстати, едем в горку мы. 4-я. Переключается, кстати, довольно резво. Рывки они как бы есть, но они небольшие. То есть ты не клюешь вперед. Вот едем мы 150. То есть, ну, с рулем совсем, то есть мы едем спокойно. Сейчас скорость уже 160 составляет. То есть машину не кренит никуда. То есть вот мы
подстраиваемся спокойно. Подвеска нормально все отрабатывает, то есть можно одной рукой руль держать, он очень крепко сидит на месте, то есть он полностью не передает какие-то косяки дороги, ну и дорога тут более-менее нормально. В принципе, можем как бы дальше разогнаться чуть-чуть. Вот я на 5 нажимаю газ, она начинает разгоняться, то есть едет уже 170. Ну ладно, дальше мы не будем, потому что опасно. Ну и вот 170 км в час получается 4000 оборотов. Собственно, управление машиной довольно-таки нормально при такой скорости. Подвеска тоже работает нормально. Вот. Теперь, конечно, скорость снизим, так быстро мы не поедем. Надеюсь, я ответил на ваш вопрос по поводу, как себя ведет машина на скорости. То есть управляемость как в предыдущей Весте была, так и в этой замечательная. Разгоняется тоже. То есть вот давайте сейчас меня человек снимет сбоку, то есть я буду с 80 разгоняться, ну примерно до 120. И посмотрите, есть ли у меня кивки вот на роботе, как люди плюют вперед, как на первом роботе. Вот, сейчас посмотрим это дело. Так, сейчас вот мы с нуля разгонимся, я газ пол нажму, посмотрим, есть ли кивки, то есть на этом роботе 2.0. Так, вот нажал я, первую он включил, вторую, скорость 90, третья, скорость 120, 130, четвертая, скорость 140. Ладно, я сбавляю. Собственно, вот так она разгоняется на этом роботе. То есть 3000 километров у меня довольно-таки спокойная езда, учитывая, что робот подстраивается под владельца. То есть он еще раскручен не на полную как бы катушку. Вот. Если постоянно газовать, его можно раскрутить, он будет быстрее разгоняться. Сейчас что заметил, он перед переключением передачи делает перегазовку. Вот. Что ускоряет его переключение. Похоже, это программно заложено. Вот. Поэтому, сравнивая с роботом 1.0, конечно, разница приличная. Учитывая, что это только программно достигли. Ну, с автоматом сравнивать не будем. Потому что, ну, автомат, конечно, быстрее. Как ни крути. Собственно, мы тут ехали и заметили, что двигатель у Весты почему-то стал по-другому ехать. То есть, если мы ехали туда, в Челябинске, вообще вот до 3000 у меня двигатель был как будто какой-то заглушенный, ну, приглушенный. То есть, он, ну, в газ нажимаешь, он так туповатенько ехал. Сейчас же едем из Челябинска, у меня пробег 348. Блин, двигатель вообще начал крутиться хорошо. То есть газом в пол нажимаю, он разгоняется. Газ чуть-чуть, то есть нажимаю, вот как бы на 5 она тоже начинает разгоняться, ехать 120. До этого, помните, в предыдущих видео я говорил, что машина не хотела ехать. То есть предыдущая Веста, она хотела ехать, чуть-чуть газ нажимаешь и едет 120. Это же нажимаешь чуть газ, там, а я едет 90 и больше не хотела. Сейчас же ситуация изменилась, я не знаю почему. С машиной в принципе там ничего не делали, кроме того, как ее помыли, сбили там снизу всю грязь, отморозили и, ну, пошатали подвеску. Все. То есть в бензине мы едем в том же самом, что и заправлялись в городе, обратно на этом же бензине. Но вот сейчас мы едем на машине, я газ почти не нажимаю, то есть она уже 120 едет. То есть опять движок то ли раскрывается уже после 3000, либо там может какая-то заглушка была программная, либо что, я не знаю, но машина стала совсем по-другому разгоняться. То есть совсем двигатель стал прям такой радостный, не знаю, приятно поющий, противный звук ушел, который раньше до этого был. Вот такая заметочка. Интересно. Наблюдаем дальше. Возможно, двигатель начал раскрывать свой потенциал. Почувствуем, попробуем. Кому не жалко, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Будем продолжать наблюдать за жизнью данной Весты. Как она себя ведет, какие косяки выскакивают, как они лечатся ли они сами, либо их будут доделывать ДЦ. То есть будем сейчас ждать, следить, появится ли гул, который у нас был. Возможно, все-таки он исчез, так как там машину промыли от льда. Погода была такая, ну, фиговенькая. И, возможно, снизу там было все просто обросшее всякой фигней. Вот. Ну и также будем наблюдать дальше за работой подвески. Если ничего не будет меняться,
то, ну, будем думать, буду на завод писать, что-нибудь да придумаем. Всем пока-пока. Их судьбы были связаны законами негласными, и он упрямо верит, что найдет покой в ее глазах. И снова новый рассвет перебьет сон, ноги снова пойдут в путь, несмотря на боль. Солнечный блик засветит в небе, бросит намек, чтобы помочь тебя найти мне.